Всем привет, с вами Димон. Сегодня пускай решил бы показать, как можно создать свой мини-вирус. <coughs> создать его очень просто. Этот вирус будет, как сказать, удалять все файлы из папки, кроме папок. Так, создаем обычный текстовый документ. Вот текстовый документ. Вот в него. Я зараз сделаю Шрифт побольше, чтобы вам лучше видно было. Я думаю. Нет, я думаю, и так он нормально будет видно. Переключаем на английский язык. И пишем по-английски. del пробел, звездочка, точка, звездочка. Теперь рысочка без пробела. И Q. На следующей, на следующей строчке пишем Dell. Dell. Views. Точка Вот так прописываем. Теперь закрываем, сохраняем. Вот, пока что не поменялось, теперь поименуем его. Все стараемся, текст вот тоже обязательно на стерты. Подписываем на цей файлик virus.bat вирус.бот. Все, если у вас выбирается такая окошко, то пишем, нажимаем да. Вот, бачите, уже поменялось, стало Теперь создаем папку. Бачите, я ее сам создаю, она ничего не будет. Я ничего знаю особо не делал. Теперь, например, накидываю картинки, открываю. И накидываю эту папку, там, ну, любых картинок. Вот, накидываю картинок эту вот всю папку вот папка теперь перемещаю сюда цей файлик открываем и дивиться фокус открываем цей файл ждем значит раз эта папка пуста это фейк я думаю если вы все правильно пропишете у вас тоже это получится ну все, если вам понравилось это видео, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Всем пока!